Происходит патрулирование сухопутное совместно с, с пропускным пунктом. Выходит оттуда два человека, мы отходим отсюда два человека, идем по набережной, наблюдаем пересечение границы на воде. То есть та же самая контрабанда, незаконный выход лодок на воду. В случае обнаружения незаконной лодки мы выплываем на воду. Производится задержание. Это его паспорт. Да, это его паспорт. Основная контрабанда идет по плану. То есть либо шланги, либо переброс это подъезд. Здесь очень много, здесь перепады высот, то есть проконтролировать. Там перепад высот где-то порядка 350-370 метров. То есть проконтролировать этот участок очень сложно. Приходится работать мобильными группами, перекрывать это все. В основном идет эта контрабанда спирта и сигарет. Это украинское у нас сила получается. На той стороне находится у нас ну... Приєстрова. Находимся ми на дорозі з Молдавії. Тут ну, їздять і молдавани, приністровці, росіяни. Ну, всі. Лочі ну, трохи а в день то жарко. Доброго дня, Державна прикордонна служба. Покажіть документи по свічу вашого особу. Дал на машину. Бальничка откройте, пожалуйста, я смотрю. Дочка там старшая, приданная. Куда подержим? На замуж все штрих дрой вам спасибо вам не